Не сладок, неприятен дым сгоревшего отечества, но его золой и пеплом не посыплю я главу. Суть не в качестве лекарства, все равно недуг не лечится ни за плату, ни по блату, ни во сне, ни наяву. Кое-как по свету мыкались, привыкали, да не свыкнулись. Лыка в строку, сроков лихо, и с киркою, и с кнутом. Век рычал звериным рыком, обличал, вещал, и тыкал, и стучал по рельсным стыкам, и стелился под скотом. Мы Россию просвистели и проспали на постели в статистических простатах, оказалась моча. Воспитать себя успели полусукой, полустервой. Нас из стука сделал Сталина Ильич. Из кумача слышишь, Ваня, шелест ската, то с рассвет, Вань, до заката депутат бьет депутата покаянным кулаком. И по данным Госкомстата, ты, Иван, не просто стадо, ты, Вань, ступень и степень спада, но не ведаешь о том. Сопричастный этой участи, не участвуем, не учимся, не работая, завидуем, а завидуя, гнием. И живем, Вань, как получится, ну чуть хуже, чем валючится, ну чуть хуже, чем политбюро, но все-таки живем. Не важны нам беды русские, а уланды за бородыкизни, это как и... Прунскинем их, сдохнем, не отпустим. На миру красна нам смерть. И вписался Руст искусно в ложе площади Прокрустова. Да что нам Русты и Прокрусты и Прохвосты всех мастей. Мы не сладили с эпохою, потому что все нам все равно. Разгильдяи, плуты, рохли, невдомек, кому мы впрок. Будь ты рокер или инок, ты в советской луже вымок и прибудешь таковым ты, даже выйдя за порог. Ох, знаю я, что эта песня ни к погоде, ни к месту. Мне из лесного бы теста вам пирожные печь. Ох, ребят, это мука, чтобы с голосом и слухом раздражать народу ухо, пробуждая дух и речь. Ох, ребята, это мука, чтобы с голосом и слухом раздражать народу ухо, пробуждая слух и речь.